Итак, друзья, ну что, страна переживает непростые времена, давайте будем откровенны, да, но сложнее всего участникам СВО и их семьям. Бойцы уходят, да, на передовую, и первичный уклад жизни, естественно, меняется. Житейские вопросы отходят куда-то уже на дальний план, но решать их тоже надо. Вот кредиты, например, да, и прочие денежные вопросы. Разобраться в этой теме мы пригласили эксперта, да, отделения Центрального банка России по Республике Башкортостан, Анну Каменеву. Александра, доброе утро. Доброе утро. Здравствуйте. Ну вот, наверное, первый вопрос будет, с какими финансовыми проблемами военнослужащие и их семьи чаще всего обращаются к Центральному банку России, к отделению в Республике Башкортостан? Ну, к нам чаще обращаются не сами военнослужащие и члены их семей, а больше исполнительные органы власти, органы местного самоуправления, филиал Госфонда «Защитники Отечества», которые уже непосредственно с людьми работают. И три наиболее типичных вопроса, которые мы пытаемся помочь решить людям, это банк не начисляет деньги, это есть какие-то списания, непоступления и так далее, которые тоже люди самостоятельно не могут разобраться, и вопросы кредитных каникул и так далее. Что делать, если они не были оформлены, можно ли оформить задним числом. Вот самые типичные вопросы на сегодняшний момент. Кредитные каникулы, это как это понять? Ну, и, да, кто из них имеет какое право? Участники СВО? Значит, это мера поддержки, которая действует с начала специальной военной операции. Сначала она распространялась только на мобилизованных и членов их семьи. Сегодня все участники спецоперации, вне зависимости от рода войск, к которому относятся, имеют право получить кредитные каникулы по всем своим кредитам, займам на период участия в спецоперации, плюс еще 3 месяца после завершения. И также члены их семьи могут оформить тоже кредитные каникулы. Слушайте, но они же получают выплаты определенные, да? Как лучше? Как лучше откладывать действительно и получать кредитные каникулы, либо все-таки оплачивать вовремя? Вот знаете, во-первых, кредитные каникулы по ипотечным кредитам, они бесплатные. То есть их можно взять, уйти на каникулы, вернуться к мирной жизни, прийти к графику и как бы платить. А кредитные каникулы по потребительским кредитам пока платные, то есть они ведут к удорожанию. Поэтому пока возможность есть платить, конечно, лучше платить, да, и не выбиваться из графика. Но если бы мы не работали с обращениями, я бы, наверное, вот следующие слова не говорила. Разное бывает, там бывают ситуации разные. Вроде как сегодня получают доход, могут платить и так далее, а завтра они на связи, или ранение, или еще что-то, и платить они не могут. А банк откуда узнает, что человек участник спецоперации? Пока не скажут, банку об этом не получить информацию. Человек не может платить, и начинаются просрочки, штрафы, пени и так далее. Поэтому мы советуем оформить кредитные каникулы на всякий случай. Я же так понимаю, что их оформлять надо, да? То есть не так, что мобилизованным стал, и автоматически те банки говорят, ну все. Да, это то есть тоже... их нужно... А если, вопрос такой, если ты, получается, уже мобилизовали, ушел, и вот видите, человек не знал. Ну, вроде как сказали, что типа каникулы. Ну и типа, он подумал, начались, что они сами. Как бы, да, они сами начинаются. Если есть какие-то просроки, как быть человек? Да, значит, кредитные каникулы может оформить по своим кредитам сам военнослужащий. Это можно сделать дистанционно, через личный кабинет. Все-таки, когда есть доступ к связи, может сделать сам. Либо может сделать его близкий человек, но только при условии, что у него есть доверенность. Это тоже... Нотариальная? Да, нотариальная доверенность, в которой прописано, что именно на предоставление интересов финансовых, кредитных организациях. И это очень важный документ не только в привязке к каникулам, а в целом, потому что в случае каких-то непоступлений денег, списаний, арестов или еще что-то, близкий человек без доверенности не сможет решать вопросы военнослужащего. Поэтому мы тоже очень советуем всем обязательно оформлять. Если он ушел, так скажем, на СВО, и вот как бы и не в курсе был, что нужно оформлять, есть какая-то возможность оформить задним числом? Типа, вот я полгода назад ушел, и можно мне вот эти полгода, я вот не в курсе был? Каникулы. Да, каникулы. Каникулы можно оформить задним числом, еще раз, самостоятельно через личный кабинет банка, либо через горячую линию. Нотариальная доверенность. Да, но дата начала кредитных каникул не может быть раньше даты начала мобилизации, либо даты подписания контракта. Да? То есть у нас в каникулы можно уйти по тем кредитам, которые
старые. Если вдруг кто-то брал кредиты, уже находясь на военной службе, здесь уже мера поддержки не действует. Слушайте, ну вот кредит, он же как работает? Постоянно проценты начисляются. Когда человек взял кредитные каникулы, эти проценты продолжают капать, они накапливаются? Вот еще раз, по ипотеке ничего не накапливается, по потребам пока да. Но поэтому, вот, с одной стороны, мы говорим, на всякий случай все-таки оформить каникулы. Если есть возможность платить, платить, но только заранее нужно в банке уточнить алгоритм. У разных банков разные эти алгоритмы, где мастер-счеты открываются, где-то там на номинальные счета деньги перечисляются и так далее. Сейчас в первом чтении в Госдуме законопроект находится о том, чтобы и потребы тоже бесплатными сделать, но это проект, как будет принят закон, тогда уже... Можем об этом Да. говорить. Пока такая информация. Вот мы сейчас обсуждали по поводу нотариальной доверенности лицам, кто может представлять интересы, так скажем, нашего бойца. Да, который на СВО. А если, допустим, вот боец же не может там вносить деньги, как-то распоряжаться некоторыми моментами, и соответственно, вот прям вот во всех вот говорят, положи деньги, пойти, да, скажем так, я вот пошел, все, товарищ, положи деньги, потому что как бы у него там срок идет. Мне тоже доверенность нужна? Или я могу просто прийти, положить, и как бы вопрос ко мне не возникнет? Ему перевести деньги? Не, вот да, ему перевести деньги, за него положить как бы деньги в банк, Значит, оплатить его какие-то кредиты. Военнослужащему перевести деньги может кто угодно, никакая доверенность, здесь ничего не нужна. Но если нужно распоряжаться его деньгами, Его то, деньгами, конечно, здесь уже обязательно нужна доверенность. И поэтому тоже на берегу, кто только сейчас, например, собирается уходить, тоже эти вопросы надо порешать, потому что практика работы с обращениями показывает, что вопросы на самотек люди пускают, а потом проблемы и у военнослужащих, и у членов семьи. Неправильно банк выбирают. Например, выбирают банк, которого нету в сельской местности у нас в республике. Да? Или, опять-таки, не оставляют доверенность. Что-то где-то заблокировалось, он там ничего сделать не может. И здесь мама или жена ничего сделать не могут. И начинаются какие-то там переписки, чтобы кто-то что-то помог порешать. Вот сейчас, кстати, мы заговорили про членов семьи. Военнослужащего, Да. который ушел на СВО. Кто это? Кто они, да? То есть это жена, дети, все? А вот смотря в какой привязке смотреть. Если говорить про кредитные каникулы, то кредитные каникулы может оформить сам военнослужащий и его супруга. Все, родители участника спецоперации, Сын, каникулы. брат, сват. Нет, да, даже родители могут, только супруга. Есть нюанс, что если родители или совершеннолетние дети являются созаемщиками, то есть они в одном кредите, да, то они тоже могут попадать. Но если это их собственные кредиты, то только жена может оформить, значит, кредитные каникулы. Если у нас печальная ситуация, да, и речь дальше идет уже про какие-то похоронные выплаты и так далее, то тут уже перечень лиц немножко другой. Здесь уже, в первую очередь, в соответствии с Гражданским кодексом, это и родители, и дети, и супруги, и так далее. И вот раз вы затронули такую тему, пусть это будет финальный вопрос, да, немножко грустный. Но если вот, допустим, участник СВО, да, вот он пропал без вести или погиб, в таких случаях с его долгами, с кредитами, что происходит? Во-первых, каждый участник спецоперации на берегу должен своим близким раскрывать информацию, где у него какие долги, кредиты, потому что что-то нехорошее случается, и потом близкий человек 7 сапог собьет в поисках кредитов, да? А бывает, что банки уже и выиграли суды, и накладываются аресты на деньги. В общем, это все история долгая. Поэтому, конечно, лучше быть здесь со своими близкими честными и изначально предоставить информацию обо всех своих долгах. Значит, что будет с кредитами у человека, который пропал без вести? Если он в каникулах, то каникулы у нас действуют до завершения спецоперации, да, плюс еще несколько месяцев. Либо когда история розыска человека чем-то закончится, да, близкий человек приносит в банк пакет документов, подтверждающий, что человека больше нет, и кредит идет автоматически под списание. Все, вот такая вот схема, такой алгоритм. Сегодня мы разбирались в финансовых вопросах военнослужащих, которые сейчас участвуют в специальной военной операции. С этим нам помогала специалист, эксперт отделения Центрального банка России по Республике Башкортостан Анна Каменева. Спасибо вам большое. Желаем всем здоровья, берегите себя и решайте финансовые вопросы заранее, пожалуйста.